Добрый день. Вы делаете телеканал Социальная Краина, а также Черноморскую телерадиокомпанию. Студию «Костянтин Крупский поруч поручите психолог и коуч, то тренер. Татьяна Ларина. Добрый день. А, кроме этого вы эксперт по цвету, кроме этого вы автор книг по. По цвету, по имиджу. Пишу по призванию. А, Пишите по, по призванию. А еще вы как-то вот эксперт по талантам. Я вот вот эта формулировка для меня. На визитке ювелир талантов написано, все официально. Ювелир талантов, то есть вы берете обычного человека, ведь из обычного человека можно сделать талант. Хорошо обтесываете грани его, и вот он уже блестит под руками ювелир. Это так происходит? Я еще проще устроилась. Все таланты внутри человека уже есть. Я просто помогаю выявить, какие именно у него, назвать правильно и правильно показать миру. То есть вы считаете, что цвет в нашей жизни, он играет какую-то значительную роль? Значительную, не единственную роль, но очень... Это, знаете, как в школе, каждый преподаватель говорит, что его предмет самый-самый. Ну вот я тоже верю, что цвет важен. А мы видим мир. Мы мир в основном воспринимаем ну и через звуки, через кинестетику, но в основном мы видим, а видим и цвета и формы. Хорошо. Допустим, там вот люди сейчас э, носят больше такую военную форму. Я вот очень э, заметил, что вот у нас цвет хаки пошел. Это как влияет на Украину? Даже если он не имеет отношения к военным действиям, но вот все как-то переоделись, такие военные рюкзачки, такие вот берцы, вот они вот ходят, вот сейчас очень много. Как это влияет на человека? Мы выбираем цвета, которые нам резонируют, а потом цвет начинает на нас влиять. Цвет вот такого болотного – это куда прячемся. Но как есть горная река, у которой есть движение, и у движения есть спасение. А спрятаться внутри, как бы в катакомбах, не живут, они временные. То есть это такой момент, когда как бы уютно, чтобы никто не напрягал, но временно. То есть получается, цвет хаки – это на самом деле не воинственный цвет, а цвет как бы закрытости, да? Человек как бы ему там уютно, вот он раз и спрятался. Он интровертный, там все происходит внутри, там столько же энергии, как у огня, просто это все внутри, снаружи кажется, как будто бы нет, как бы защитный. Получается так, что цвет, допустим, вы можете посоветовать. Вот мы меняем там цвет этой студии и будем делать ее абсолютно новой. И вполне возможно, что в скором времени наши телезрители это увидят. Для того, чтобы наша жизнедеятельность в эфире была легче, какой цвет вы можете посоветовать в этой студии? Легче для чего или от чего? А, есть, легче для... Ну, сейчас же телевидению как бы тяжело. А, одни там его не смотрят по такой-то причине. А телевидению хуже, потому что там нет рекламодателей. А, те, телевидение там что-то там сокращает, там ужимает, там секретари стают э, гримерами, гримеры становятся секретарями. То есть вот все вот идет такая вот ужимка, ужимка, то есть концентрация внутри э, коллектива. Вот когда концентрация, сейчас век, когда мы все с усилителями вкуса делаем. Да, конфета не вкуса, надо усилить. Свет как будто бы надо делать более ядовитым. Но наоборот, тенденция, когда идет в одну сторону, хорошо идти в обратную. Когда все идет, вот это вот акции и все прочее, когда очень яркими ядовитыми цветами и концентрировано, то когда где-то спокойнее и легче тона, и мягче, зрителю Будет легче, приятнее, потому что когда уже приборы информации всего, хочется, чтобы в том числе и цвет на тебя не набрасывался. Вы можете порекомендовать компании, которая открывается, сделать цвет внутренних помещений, сделать цвет их логотипа. Как можно проконсультировать и как что делает вообще эксперт по цвету? свет применим в различных сферах, он применим и там в личных сферах, и в сфере бизнеса различного. Вы правильно сказали по поводу интерьера. Современный человек в основном живет в помещениях. Редко прибежал через парк и опять mm -hmm. он в помещение в каком-то. А цвет влияет на атмосферу, на внутреннее состояние. Он усиливает, он способствует какому-то состоянию. От того, какие цвета. Вот в этом помещении хочется находиться, а тут хочется работать, а тут нет. Тут хочется покупать, а здесь нет. Это фэншуй. Спальня должна быть в красном цвете для того, чтобы там она возбуждала, да? Или что-то там как-то еще. Гостиная должна быть в зеленом цвете, она там успокаивает. Детская должна быть там, э, не знаю, там в желтом цвете, потому что это цвет солнца. Если вы хотите, чтобы богатство притекло к вам в желтом уголочке, поставьте денежное дерево, и богатство к вам притечет. Как-то так скептически начинаешь уже к этому относиться. Вот, вот правильно. А потому что есть причины, есть следствия и есть ответственность. Когда мы переносим свою ответственность на денежное дерево, то как будто бы зарабатывают оно они а мы, и тогда никто не зарабатывает. Ну если по честному. Когда мы переносим ответственность на цвет то тоже мы как бы ну, переносим. Я говорю о том, что не цвет а, там, поднимает кровеносное давление или ускоряет сердцебрение, еще что-то, но он, спо он способствует нашему состоянию. То есть все равно действовать нужно человеку. То есть если взять человека в синей футболке и в красной, одинаковая выносливость, подготовка одинаковая, то марафон бежать в красной будет больше сил. Но бежать нужно будет человеку, а не футболке. То есть вот это на нем ответственность. не но все-таки тогда получается красный цвет, он как-то ему облегчает или дает ему какую-то там энергию изнутри. Это, это сила изнутри. Просто вот какую силу вы хотите, чтобы вас изнутри вам же достали? А если бы вы сейчас сказали наоборот? Вот знаете, друзья, вот будет марафон там в апреле в Киеве, будете бежать 21 километр, выбирайте не красные футболки, а синие. У человека сработает программа, как ему сказали, он так и сделает. Uh -huh. А зачем мне так говорить? Ну, то есть, вы дали одну информацию, она считается правдивой, да, то есть красный цвет помогает, да, mm -hmm. дает ему какой то, -то силу. Мы же можем сказать вот совершенно другое. Синий цвет помогает, и он будет верить, что это поможет ему, и прибежит быстрее, чем в красном. Эффект плацебо тоже действует, есть такой нюанс серьезный. При этом есть вот как, как воздействуют цвета на уровне физиологии. Если это же еще усилить правильной аргументацией, человек больше в это верит. А если мы будем делать противовес, вот делать, то тоже можно убедить, но намного сложнее. Я в свое время собирала альбом, назвала его кладбище рекламы. Это рекламные макеты, которые я вырывала с разных журналов, которые сделаны ну вот, на ощущение, как будто бы, а как бы нам потратить деньги так, чтобы не на пользу, а на вред. Когда э, быстрое что-то рекламировалось медленными цветами, когда что-то такое вот страстно рекламировалось очень такими антистрастными цветами. Вот. То есть можно по-разному, но есть легкий путь, а есть в противовес. Угу. А есть какие-то цвета, которые вообще не сочетаются. Можно привести вот конкретный пример? Открыть вам огромную тайну да. <laughs> имидж-дизайна. <laughs> Есть у меня игра, как уметь сочетать цвета, и мы там много уровней проходим. Я хочу, чтобы просто чтобы на практике люди это проходили. Но в результате мы приходим к такому выводу, что любые два цвета два между собой сочетаются. Главное отвечать на вопрос, зачем они могут сочетаться на кухне, но не сочетаться в одежде для делового стиля. Любые два цвета, когда берутся вместе за руки, является общая ассоциация. И это всегда можно найти. Хаос начинается с третьего цвета. Вот там надо вот какой третий цвет принести. И главная ситуация, куда мы этот цвет привносим? Mm -hmm. а, я так сейчас склонюсь больше к политике. То есть вот два цвета а, желтый и голубой, они сочетаются. А три цвета бело-синий-красный, они уже не сочетаются. Они проявляют а, вот у каждого цвета очень много разных ассоциаций. У этого цвета есть эта ассоциация сила, например. Ну, у красного есть цвета сила, например. И у другого цвета есть разные ассоциации, в том числе сила. Когда они вместе, проявляются сильнее. Если мы угадали с третьим цветом, у которого тоже есть ассоциация сила, тогда это будет проявлено. А если мы взяли цвет, который в другую сторону, ну там вот тут хор, а мы взяли, который поет другую песню, угу. получается хаос. А, вы как эксперт по цвету, вы сейчас вот э, больше консультаций проводите в какой сфере? Вот приходит женщина и говорит, ну знаете, я там хочу там привлечь э, в дом, я не знаю это спокой и, «спокой и мир». А, каких больше сейчас вопросов и каких больше проблем от людей, которые приходят к вам и просят там научить или там проконсультировать? Я пришла, знаете, вот от имидж-дизайна цвета в призвание, в тему призвания. У меня сейчас получается ревизия гардероба и жизни чаще всего. Это когда мы анализируем гардероб, а, но подстраиваем его не только под цветотип человека, под вот там фигуры дальше, но в основном под стиль жизни. То есть вот э, какие есть цели у человека и как это с помощью цвета помочь, помочь создать. А, то есть если у меня там какой-то тупик творческий, то я ну. прихожу к вам к эксперту по цвету и говорю, слушайте, я хочу что-то в своей жизни изменить, но куда изменить, я не знаю. Вы говорите, о, давайте там изменим цвет костюма. Не малиновый, а сейчас будет там зеленый. Я вначале узнаю, в какую сторону вы из тупика хотите двигаться. Ведь с тупика можно двигаться в очень разные стороны. Это будут не, разные Все состояния. хотят быть там знаменитыми, богатыми, успешными, здоровыми, любимыми. Ну вот, в принципе, там, там с десяток обычных, нормальных человеческих желаний. А при этом некоторые хотят, чтобы их не трогали. Поэтому момент знаменитости и укрытость для них будет ближе. Вы говорите о том, что вы ювелир талантов. Все таланты есть в человеке, талант бизнесмена, талант оратора, талант, я не знаю, там быть настоящим мужчиной, настоящей женщиной. Вот они все-все-все есть. Они, у каждого свой набор. То есть они есть изначально, какие-то более сильные от рождения, какие-то менее сильные. Если. С детства заметить можно развивать и усиливать. Uh -huh. uh, я понимаю, что вот у ребенка там легче, мне кажется, так открывать таланты. да? Дай ему там ручку, uh -huh. дай ему, не знаю, там листочек бумаги, дай ему игрушку, и вот он к чему у него там потянется руки. Uh, есть какой-то mm, возраст uh, после 40, 50, 20, 30, когда талант уже, ну, уже не раскроется, уже все. пропащий человек. Нет. <laughs> <С с любой begun> <way> <journée> То есть нет. в любом возрасте можно раскрыть э, талант, и еще никогда не поздно. Ко мне много приходит в 50 лет по причине, что двигались-двигались, э, все хорошо, а счастье, нет. Знаете, когда вот добежал и понимаешь, что все получили, на стену залез, но ну, не твоя стена, и задумывается, может быть, не то призвание, угу. да, вот, то есть и находится, но ну, таланты есть просто. Просто ездишь такая еще, не зарывай свой талант. Чем раньше его не зарыть, тем легче с ним работать. У нас в стране сейчас достаточно сложная обстановка. Эксперт по цвету может помочь какими-то рекомендациями? Друзья, давайте, сейчас весна там, носите там все там красные цвета женщинам рекомендую носить зеленые цвета красьте волосы там фиолетовый цвет или что-нибудь еще такое то есть ну там меньше смотрите там голубые экраны телевизоров там больше там от ведущего да. слышать да больше ходите там в зеленые парки которые еще да, остались в, в городе даже. Киева mm -hmm. да. какие, какие вот рекомендации для того чтобы ну, как-то полегче было в наше военное время вот очень да, всегда важно понимать, кого-то облегчает что-то одно, кого-то другое. Кому-то не хватает, вот есть ощущение апатии, как будто бы, да, сил нету, нет, ну, кажется, что плохо все. Хочется взбодриться. взбодрить можно желтым, оранжевым, красным цветами. Но красный немножко со злостью. Он такой, типа, такая спортивная злость. Вот взбодриться uh -huh. и цель поставить. Желтый это такая праздник, где открыл там и шампанское. Ну, вот радость, да, такая чуть ли не детская, и желтый цвет в деловом дресс-коде почему-то не допускают, я буду протестовать, наверное, в какой-то момент, потому что цвет счастья, типа вот есть возраст для желтого цвета, а потом ты стал взрослым. на тебе серую рубашку, все, пожалуйста, ходи взрослей. Но есть еще другие цвета, которые рекомендую. У нас сейчас, ну, в принципе, даже без такой ситуации в стране, переизбыток информации, а когда такая ситуация в стране, что еще информация это и негативная во многом, да, постоянно, информации много, цвет это тоже информация. Любая информация, попадая в мозг, должна перерабатываться, осознанно или подсознательно. Мы проехали, и все, что мы дорогой увидели, любые цвета, проигрываются. И поэтому для того, чтобы было легче, иногда рекомендуется серый цвет, как отсутствие такой активизатора в мозг. То есть, вот, чтобы серый нет... цвет в э, что? Покрасить обои в комнате, чтобы можно было посмотреть, и оно так раз, так стерлось. Э, где искать серый цвет, где его применять? Ну вот даже э, домашняя одежда иногда вот какая Не скажу, что всегда вот, только uh -huh. серая, да, но, ну, например, пойти домой, переодеться в серое что-то, успокоиться, отдохнуть после дня нормально. Но при этом, если у вас там медовый месяц, то это не тот цвет, который я вам буду рекомендовать. Ну, там, так стало вещи. быть, ну вот э, у людей есть вот, домашняя одежда, да, uh -huh. ну, там, футболка, да, старая uh -huh. там да, там любимые брюки, а есть э, вот, парадно-выходная одежда. И парадно-выходная одежда, она всегда какая-то, вот, ну, она не серая, она с каких-то других тонов. А вот больше все-таки домашняя одежда, она какая-то такая серенькая. Это вот подсознательно мы выбираем эту одежду, линялую, выстиранную, простиранную, уже там, которые цвета поблекли, чтобы она так вот сливается с каким-то сереньким цветом. И мы ее одеваем и спокойненько отдыхаем. А красивое оправдание, правда? Ну, тут работает это, да, когда хочется Отдохнуть. при этом вот что меня радует как и междизайнера что в моду входит домашняя мода то есть есть показы отдельные когда угу. домашняя мода э, это вот больше как для женщин когда специально покупать одежду для дома специально покупать платье для ужина с мужем вы сказали и что у нас любите, вот ситуация да? такая сложная но вы как-то так назвали так мягко так апатия а, я вспоминаю фильм о чем говорят мужчины то есть у нас кризис это когда уже там пи, и там вот хорошо так запикали этот. У нас сейчас кризис. Кризис это хорошо? Для человека. хотите поговорить о иероглифах двух, да? да, когда это, ну, вот это китайский иероглиф. Я, нет, я честно говоря, не знаю китайских иероглифов. Все мои знания в области фэн-шуй я вам уже передал в десяти словах. Это все. Просто говорят, кризис это хорошо. Это да, это там вот кризис. Это вот самое лучшее время для того, чтобы начинать что-то новое. Что по этому поводу думает эксперт по цвету? Прям по цвету. А можно его додумать, как ювелир талантов? Пожалуйста. Кризис это обнуление. Вот. Когда мы, у нас что-то есть, мы начинаем разгоняться. Это получается колесо белки. Разгоняемся даже в хорошем, и получается зона комфорта такая, как колесо белки. И чем больше разгоняешься, тем меньше ты думаешь: а правильно ли я разгоняюсь или нет. В момент кризиса. ну, например, даже вот человека из-за ситуации, да, когда там увольнение массово может происходить, уволили с работы. И так бы он разгонялся на этой работе, продолжая здесь. А так у него обнуление. Он вышел, вышел из колеса, у него все время подумать: а следующее колесо хочу такое же или другое, или другую сферу. У него есть возможность задуматься: а буду ли я там же продолжать? Это мне напоминает, когда я машину получаю СТО, а там обнулили радиоприемники, там нет любимых радиостанций настроены. Я на первую нажимаю, там пшш, на вторую нажимаю, там пшш, на третью. То есть это я могу вот выбрать теперь другие радиостанции. На попробую что-нибудь другое а в своей вдруг, жизни, да? А вдруг любимые поменялись, а вы не знаете. Думаете, что любимая радиостанция? А, я могу проверить э, работу парикмахера, как он подстриг, придя там домой, э, сел в эфир перед камерой. Я понимаю, там, идет там, или не идет. Uh -huh. а, могу проверить работу. Кондитера, вкусно-невкусно, э -э, хлебопекаря, опять же, вкусно-невкусно. Как проверить работу эксперта по цвету? Тебе что-то там наговорили, иди одень красный галстук, зеленую рубашку, покрась волосы, и будет тебе счастье. Я прихожу, э -э, переложив свою ответственность на рубашку, галстук и волосы, а нет у меня счастья. Год проходит, 15-й, нет счастья, 16-й и все. Ну как мне доверять эксперту по цвету? Себе надо доверять, вот вы правы, надо доверять себе. Правильно, когда человек покупает там наряд для чего-то, у него есть вера, ну как бы вот, вот, да. Потом через какое-то время, например, этого не произошло, есть ощущение, все, эта рубашка уже не работает, надо новую. Как же, как с картой мечты или еще чего-то новое, там понаклеивал мечты как бы по-новому. А, Но ну, мотив... дополнительная мотивация человеку всегда бывает нужна. Но как проверить эксперта по цвету, давайте думать вместе. Да. А, вот это как вот жетончик, упал или нет? со стороны сложно понять, вот если эксперт по цвету, да, собрали, собраны цвета для какого-то состояния, так вот проверить можно, есть это состояние или нет. Не количеством, не пропорциями цветовыми, не тем, если этот, этот цвет в, в, в тренде, то есть написано, это цвет в моде. О, она дала такой цвет, точно правильно. Не об этом. Именно вот состояние то или не то. Вы себя чувствуете победителем нет. в этой гамме или нет? Нет же модельки. Если бы была какая-то моделька, да, там помещение. Вот нет. вы советуете, покрасьте обои, сделайте пол и потолок вот в таком цвете, и у вас будет гармония в жизни. Я зашел в комнату, пожил там. Черт, точно, иду, все. Какая-то гостиница, да, там, допустим, я вот сделал модель, uh -huh. да, мне здесь хорошо, я пришел к себе потом домой и все это перекрасил. А если я уже сделал, я потратил сумму на ремонт, uh -huh. а я не чувствую никакой гармонии. Я вообще ничего не чувствую с обоями, цвета там, я не знаю, там медный купорос. Вы хотите что-то поменять в том интерьере, который уже есть? Или вы хотите что-то поменять с. Я пришел к эксперту Эмерсиза. по цвету и спрашиваю, что же мне делать? Уже чтобы... с готовым интерьером. Или это я вам его поставить? Нет, это вы же советуете, вы же эксперт по цвету. То есть вы его сделали, вам счастья с ним нет, и вы опять ко мне обращаетесь. Что... Да, вы же раз посоветовали, а -а -а. я Поняла, уже потратился. Задача. Теперь вы говорите, а давайте вот это вот сделаем. Я же опять тогда потрачусь, получается, на все эти переодевания, переклеивания, перекрашивания. Есть пословица. Хозяйка прячет свои ошибки под, под, майонезом, архитектор под вьющимся плющом, а я люблю добавлять, а дизайнер интерьера под серым цветом. Если вам не нравится ваш интерьер, добавьте серых подушек. Он нейтрализует. Но на самом деле это шутка, понятно, что нейтрализация нам не нужна. Тут такая ситуация, что интерьер – это серьезное вложение, и прежде чем это делать, очень важно это делать не на уровне трендов или чего-то, а на уровне внутри, разобраться с собой. И то, что вот, когда я рекомендую дизайнерам интерьеров, когда они работают, да, потому что я чаще работаю, но там профессионалов обучаю, вот, и они делают там конкретный интерьер, то я говорю так, момент разговора с клиентом должен быть максимально длинным, вот прочувствовать, прочувствовать не только словами, пусть он вам если он говорит, что я люблю пурпурный, это он ничего не сказал. Пусть он покажет свой пурпурный. Мы на занятии там делаем много карточек говорю: покажите пурпурный дизайнерам. Угу. И каждый показывает свой пурпурный цвет, ну, потому что ну, мы называем как э, какая-то шутка, которая в интернете вот ходит до сих пор. Э, все обсуждают какое-то платье, какого оно на самом деле ага, цвета. Да, да. То есть как это вообще странность. А раньше э, тренера, а бизнес-тренера, они там проводили там тренинги, как быть лидером. Потом они проводили там, как там прокачать там свой мозг или как-нибудь как-нибудь и люди платили деньги, была мода. Я это воспринял как мода вообще для себя. Угу. Сейчас есть какая-то мода вот на какие-то вот определенные такие мастер-классы или тренинги. А в каких сферах или вообще вот? Любых? Ну вы тренер. Да, uh, тренер отвечайте. Да. Мне нравится ваш подход, здорово. Я люблю отвечать. Сейчас а какие? Просто же ко мне обращаются с той темой, которая мои. Вот как, как. Если бы я судила, ну, обращала внимание на тренды, я бы сказала, что сейчас в моде выбирать правильную профессию. Не, ну как себя. приезжает ИСХАК ну, Пектусевич. Да? да. да. И он там дает вот такой вот тренинг вряд ли Совершенно вот популярный. тему которую бы он выбрал она была не популярна то есть он рассчитывает что народ пойдет сейчас вот какие тренинги сейчас в моде и пользуются какой-то популярностью народ идет и все равно будет платить там по тысячи и там по полторы тысячи гривен. Несмотря Мати... на кризис. Мотивационные. Вот мотивационный. Вот Ицхак Пентасевич очень uh -huh. хороший мотивационный тренер. У него есть разные сферы, но вот мотивационные, то, как вот он заряжает, например. Один из моих учителей, очень уважаю. Спасибо, что знаете. Uh -huh. да. И все таки вот цвет весна. Вот как там можно посоветовать что-нибудь из одежды? Для того, чтобы просто вот просто, я не знаю, просто вот для души. Женщинам вот или мужчинам? Или а женщинам, давайте, чтобы для души мужчины? А, давайте отдельно мужчинам и отдельно женщинам. Ага. Отдельно цвета мужчина. Добавляйте вообще цвет. Когда мужчина добавляет цвет в свою одежду, это такой рисковый поступок, но он настолько дает себя знать. Я помню случай, когда встретила человека, который случайно слышал мой тренинг, он был там как менеджер, да, тренинг был с женской аудиторией по поводу цвета. Встретилась с ним на улице, он говорит, Татьяна, так много изменилась знала о цвете, стал носить цвета, купил себе желтые брюки. Я говорю, как желтые? Он говорит, ну вот они на мне. А я смотрю, они такие, ну вот, как бы, ну как вот цвет дерева, ну вот такой... Такой, ну не желтый, но для него это желтый, и он чувствует себя празднично, он знает, что желтый действует как праздник цвет. Поэтому, в принципе, рекомендация для мужчин вообще любой цвет. А, кстати, сильная фишка – это красный цвет для мужчины. Потому что, ну, как вот считается женский, мужской цвет. Mm -hmm. Красный цвет – это цвет лидера и человека, который берет ответственность и который активен, автор жизни, ну, mm -hmm. вот активный. Когда эти свойства у мужчины, это, ну, вообще сказка. А, есть м -м, такие элементы одежды, которые мы знаем какого оно цвета, но не кроме нас не видит. Я говорю про нижнее белье. Оно mm -hmm. действительно вот на нас так влияет. Вот купила женщина нижнее белье белого цвета, пусть будет, и все. Вот она чувствует, она уже по-другому, она по-другому идет, она по-другому говорит, потому что она знает, что на ней на одета. Угу. Это как а, влияет? Это влияет, и причем не только. Вот есть про белье, это ну есть такое, да, секреты, мужчины нужны мужчин, женские секреты, значит, белье. Есть еще один секретик такой женский, а, это педикюр. Цвет лака на ногах. Угу. Потому что это ну, в зимнюю пору вообще, в принципе, не, ну, не, не все видят, да, какой у тебя там лак. А женщина-то знает, какой цвет. А по психосоматике это зона устойчивости. Вот то, как я иду, как я, иду, как я движусь, походка, скорость и устойчивость. Угу. И, например, говорили о цветах, которые для современных, ну сейчас какие актуальны. Так да. вот, например, коричневый он часто входит в моду в военное время, он тоже вот как защитный, такое ощущение, под крышей дома своего. И если хочется устойчивости, не хватает ее стабильности, то бывает он не не ну не скажу, что самый красивый педикюр это коричневый, но, например, если нужна устойчивость, ну такая психологическая устойчивость, может помочь. А, женщина, девушка красивая, а, стройная, а, все при ней. Она что-то постоянно вот ищет, что-то mm -hmm. у нее там не нравится. А, для чего она это делает? Она не понимает, что она красивая, и ей а, у нее уже все есть. И вот она изводит себя там диетами какими-то. Она меняет цвет, я не знаю, там волос на голове там или что-то еще там такое. От а чего это происходит? В детстве происходит в школе у школьной доски. Как-то так вот система складывается, что нас с детства и мальчиков и девочек приучают к тому, что нужно, чтобы тебя оценили другие. И придумывают линейки, по которым измеряют. Вот у тебя сочинение, ты так написал, там ты любишь вот так-то этого писателя, хорошо любишь писателя. Вот тебе пять. Плохо любишь писателя, вот тебе такая. Ты должен его любить по критериям. Устанавливаются критерии. И вот эта привычка с детского садика правильно слепить или неправильно фигурку, выступить, еще что-то. И мальчики как-то не раньше на это забивают, и как-то так им полегче. А девочки стараются там в тавиле должно быть все в хорошей оценке. Потом в взрослом виде тоже ей надо, чтобы ей надо услышать. Вот она красивая, но ей надо услышать со стороны. А если она этого не слышит, ей надо поменять цвет волос, вдруг. Она еще раз Опять не услышала. Может быть, третий цвет волос подойдет. И вот проб, пробы. Может быть, перед 8 марта пожелать женщинам, чтобы они как-то пересмотрели и научились раньше забивать на общественное мнение. Раньше 8 марта. Знаете, что чтобы женщина была счастлива 8 марта, ей надо готовиться к этому раньше. На третью камеру. Ага, готовиться... Не настраивать себя. Это мы сейчас про 8 марта уже... Да-да-да. Или, отвечая на ваш вопрос, я так как-то... Так. милая Милые женщины, формула счастья. Счастье — это результат минус ожидания. Не ожидайте сильно много со стороны. Давайте много себе сами, и будет вам счастье. З нами сьогодні була ювелір таланталантів талант, талантів Тетяна Ларіна, психолог, а також тренер. Дякую, що завітали до нас. Дуже було приємно. Дякую, взаємно. До телеглядачів на телеканалі Соціальна країна а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії Ми ще повернемось.